Привет, друзья! Вы снова на канале NoBoomer, и знаете что? Сегодня мы распакуем вот эту черную коробочку, на которой написано Keychron K3. Внимание! Клавиатура Keychron K3. Что это такое? Это уменьшенная версия обычной стандартной клавиатуры, 75%. Итак, дальше вариации на тему что да как подключить и легко. Если это вся инструкция, это круто. Мы идем по формату IKEA. Мне нравится. И, собственно, сама клавиатура. Кнопочки. И, собственно, инструменты для того, чтобы эти кнопочки менять. Она легкая. Она в меру легкая, в меру тяжелая. И клевая. О, интересно, здесь составлены кнопочки Home and Page Down, Page Up. Круто. Это круто. Вот эта клавиатура, она клевая. Клевая чем? У нее есть несколько плюсов, в частности. Вы можете при помощи этой клавиатуры печатать на своем ноутбуке, макбуке, на своем стационарном компьютере, на своем планшете, на своем телефоне. Прикиньте. А еще вы можете печатать на своем телевизоре. Телевизор. Та-дам! Итак, клавиатуры бывают эти в разных расцветках, бывают с разными составляющими, и, насколько я еще понимаю, там еще и есть разное наполнение. Бывает полностью механическое, бывает не совсем полностью механическое. И, кстати, у меня тут как раз еще есть... еще один вариант этой клавиатуры. Немножко другой расцветки. А если у клавиатуры появляется расцветка, то значит она становится очень крутым подарком. Ребята, а тут не только это, другое. Тут еще и, смотрите, это две клавиатуры, которые разной расцветки, но у них еще и разные тактильные разные ощущения. То есть вот это вот так, погоди. Вот это прям печатная машинка, такая тихая. А это какое-то шуршание листьев. Круто! Вот это Keychron красавцы. То есть у них разные клики. А еще, если посмотреть, то здесь у нас... Давайте мы включим. Так. Ого! Это клавиатура, которая подсвечивается просто белым цветом. А эта клавиатура, внимание, это клавиатура RGB. Это клавиатура, которая будет сиять всеми цветами радуги. На вкус и цвет, я так понимаю, что вы можете выбрать вообще все, что вам нравится. Так, а давай посмотрим, что еще, какие отличия у этой клавиатуры. Итак, если брать клавиатуру, которую первую я распаковывал, механическая, с таким тугим достаточно нажатием, по ощущениям, как будто бы ты печатаешь на печатной машинке. Все клево. Вот печатаешь на печатной машинке. Все клево, классно, упруго. Здесь же, на этой клавиатуре, очень легко, очень быстро все печатается. Возможно, для быстроты, но немножко не тот звук. И белая подсветка.
Выбирайте. Выбирайте сами по ссылке в описании. Выбирайте сами. По ссылке в описании вводите промокод, который указан. На первое какое-то количество клавиатур будет скидка. Специально от меня. Так что эта клавиатура дает? Вы можете подключиться к телефону, можете подключиться к планшету, к своему компьютеру, к телевизору. Да, эта клавиатура запоминает до 2 устройств, поэтому вы можете одновременно работать с телевизором и с планшетом, ну то есть переключаясь. Спасибо за внимание, с вами был Сергей Ветров, вы на канале Нубумер, и до следующей распаковочки. Чуть не забыл, ребят, что еще к этой клавиатуре есть. Это же не просто клавиатура, это же целый набор. Пошли по пути яблочников. И знаете что? Вот такая классная подставка для вашего запястья тоже есть. Так, ноутбук убираем. Все для тактильности, все для эмоций, все для ощущений. Если вы такой же человек, как и я, который очень обожает тактильность, то деревянная, отполированная, клевая. И знаете, она прям становится ярким продолжением таким клавиатуры. Прям очень круто, очень классно. И самое главное, что это еще и удобно. Это удобно. Ребят, это удобно. Это удобно. Вот такая подставка. Ну и, соответственно, поскольку клавиатура Bluetooth, вы ее переносите с собой, путешествуете. А для путешествий клавиатуре нужен что? Индивидуальный чехол. По ощущениям, что эта клавиатура в этой штучке не промокнет. Очень простой, незатейливый замочек. Механический. Клево, стильненько. Либо так, либо вот так. Пок, пок. Ну что, клавиатура Keychron K3. Уменьшенная версия обычной клавиатуры до 75%. Не слишком маленькая, небольшая, удобная. Удобно взять с собой. Подключается к macOS, iOS, Android, Windows и к вашему телевизору. Классный подарок. Теперь точно пока. Этим еще можно отбиваться. Клево. Я даже не знаю, какая мне теперь больше нравится. Ведь если эту клавиатуру я уже... Вот на ней я чуть поработал и кайфую, а это для меня было открытие. Это мне прям